Вот явное нарушение техники безопасности у нас на работе. Вот чтобы включить микроволновку, то есть раз я поставил, да, надо включить розетку. Потом идет розетка. Ее втыкаем в другую розетку. Здесь включаем выключатель и пошла. То есть нет ни замка с ключом, ни пароля, ни ключ-карты не требуется. Это же опасно.